Девчонки, всем привет! Время у нас 12 час. Мы сегодня рано проснулись с Андреем, позавтракали и что-то разбрелись. Полежали немножко в спальне, он у меня полежал и что-то ушел в зал. Слышу, храпит. Думаю, ну пускай поспит. У нас сегодня выходной совпал у обоих. Вот, солнышко у нас то прячется, то выйдет. Мы думали на Волгу поехать. Какой раз уже собираемся, все никак. Ну вот. И это, я думаю, ну ладно, сейчас он поспит, а я уже хочу кофе попить еще. Вот. Вот так вот. Почему разбегаемся? Видели, как храпит? И я точно так же. Вот приходится нам так. Огурчики стоят. Здоровые. Смотрите, какие. Вот. Столько огурцов. Это полная. Вот эта вся полка. Вся в огурцах. Представляете? Там поскольку баночек, это компотик еще один стоит. А там по 4 банки. Раз, два, три, 4. Да, 4. Раз, два, три, 4, 5, 6. 6 полок здесь. Вот. И вот здесь еще я сложила огурчики. Там в самом низу. И вот так. Здесь Андрей не делал еще полку. Но она и не заедет здесь, потому что здесь шнур. Надо придумывать как-то. Ну, вот такие вот. Андрей делал, как, ну, знаете, как перегородочки, вот эти вот полочки, подставочки. И ничего, нормально. Ну вот, одна банка у нас открылась. Я ее поставила, думаю, пусть закиснутся. Не знаю, что ей не хватило. Крышка такая, не свистов, обычная, закручивающая. Я говорю, у меня какие-то крышки были не очень хорошие. Качество, они у меня уже несколько лет, и я их, знаете, не выбрасывала, но вот те остальные банки ничего стоят нормально. Ну вот, сейчас кофеечку попью, потом поедем продуктами закупимся, надо у нас закупочку сделать продуктов, даже не знаю, что надо купить. Молока надо купить, вот здесь у меня не молоко открыла я, еще бутылку надо купить мне. Вот, покупали мы, девочки, мы селедку покупали, какая вкусная в банке. Сейчас покажу вам селедку, вот такую. Она, знаете, не мало соленая, она такая в меру, но она твердая, жесткая, вкусная, такая специальная рассола, посола. Но когда пряного, вот если пряный, она повкуснее. Там тмин в составе, прям вообще очень-очень вкусная. Вот. Мне очень понравилось. Да, но это тоже вкусное. Вот какой-то производитель надо запомнить. Нас родители тоже брали, и мы. Вот, и я им тут раз как-то тоже брала. Риш Хаус. Так что ли? Фиш Хаус. Ну, не знаю, вот. Но вкусная. 2 селедины всего было. Не помню почем. Вчера после работы заехали, так захотелось. Вот. Ну и Андрей мясо покупал вчера. Это шашлык еще остался. Вот. Так. Ну вот, надо закупить. Сыр закончился. У нас там всегда сыр лежит нарезной. Сыр закончился. Сыр надо купить. Только такой сыр есть в Лугоне. Но Андрей любит... Ой, не помню какой сыр, но помню в желтой упаковке в Чижике брали. Сметаны тоже надо подкупить. В общем, вот так, девчонки. Кабачки. Купила кабачки вчера, вот в пятерке эту рыбку брали. И взяла кабачки. Там кабачки были, акция, что-то, девчонки, 74 рубля, по-моему. Вот. У нас обед. Здрасте. Я приготовила шаурму. Ну, Андрей попросил. Вот, время у нас час. Ну что, мы собрались на Волгу. Андрей говорит, все, поехали. Я говорю, ну давай. А потом приедем, уже будем готовить. В магазин заедем, да? После. У меня есть кофе. Смотрите, когда овсяным молоком заливаешь, оно как будто сворачивается. А вот размешаешь, ничего, все нормально. Ты что-то смотри, что-то не маленькая шаурма у меня. Да, ты с моей сравниваешь? Да, нет, вообще как-то, обычно она так как-то побольше. А потому что у нас не было больше листов. У нас, я разрезала, короче, у нас это, как в лаваш, был приоткрытый.
И вот середина вся у лаваша, как свернут был, засохла. Мне пришлось ее всю вот так срезать, и листы оказались, ну, получились небольшие. И она лежит там. Потом ты как помнишь, ты что-то делал? Ну, ты с яичницы делал, резал вот эти вот листы. Я оставила ее, на всякий случай лаваш оставила. Вот. А вот поэтому они такие получились. Ну, Андрей, если тебе мало будет, я могу поделиться. Я просто думаю, может, как у производителей это там сейчас же любят производить, это как не докладывать там, ну, меньше, уже не килограмма, там 900 Короче, грамм. я тебя обдурила, да? Да, молоко там это. Сейчас даже, кстати, вчера, когда смотрел что-то, там квартиры даже строят. Вроде однокомнатная, но маленькая. То есть квартира есть, но она маленькая. Вообще мир с ума сходит. Ну ладно. Ну давай, приступай и поедем. Все. Да я-то приступлю быстро. Кто с нами ест, всем приятного аппетита. Заехали в гараж, сейчас возьмем эти шезлонги. А зонт один не взяли дома. Ё-моё, Андрей. А разве они не здесь? Нет, один дома. Ну, один возьмешь. А как ты-то? Ты что такая жара? Мне нормально. Ну смотри, а то я забегу домой, давай. Не, я в кепке нормально. Я без зонтов не могу. Мне надо, чтобы у меня над головой что-то было. Да ты у нас вообще... Ну, потому что жарко. Жара такая. Я загорать вообще не люблю. Когда-то загорала в свое время, сейчас уже не загораю. Все. Не хочу. Ты меня-то хоть любишь? А как ты думаешь? Или просто терпишь? А как ты думаешь? Не знаю. Мне кажется, ты меня терпишь. Ой, нам бы машину помыть еще съездить, но не знаю. Не мешало бы уже здесь пропылесосить, помыть. Он, как дождик. Чуть-чуть дождь пройдет, чуть-чуть, да, и вот помажет. И уже машина вон какая. Здесь давно тоже не пылесосили, но не знаю. Так в жару прям не хочется ехать. Только бы прямо у водички лежать и лежать. Мы уже искупались с Андреем, поплавали. Так хорошо. Да, теплая. Да. Хорошая вода. Вот сидим, глазеем. Глазеем. Поглядываем на народ. Хорошо. Отдыхать тоже надо. Да, Слушай, я смотрю. нам просто надо из квартиры вылазить, потому что у нас прохладно в квартире сегодня. Угу. И вот даже если сильная жара, то это, Не хочется выходить. кажется, что там тоже холодно на улице. А выйдешь, только на пляж вот такой. Угу. Слушай, я чуть не пойму, смотри, я загоревшая чуть-чуть даже, посмотри. Естественно. Пойдемте греться. Там через камеру я смотрю чуть-чуть. А я вообще бледная, как поганка. Ты еще черный какой. Люди такие загоревшие. Ну, наверное, каждый день здесь загорают, да? Приходят, а что? Многие приезжают и приходят каждый день загорать. А что бы не ходить-то? На пляже хорошо. Ну мы же не тунеядцы, мы работаем, блин. Когда нам загорать? Здесь все тунеядцы. А то говорят, что мы тунеядцы. Все блогеры тунеядцы, блин. Да, а нам некогда даже действительно даже отдохнуть. Целыми днями работаем, правда что? Да. Видео монтируем. Приехали в Чижик. У нас такая жара, мне так дурно. Ужас. Андрей говорит, расслабься, все нормально. Конечно. Я не могу расслабиться, мне плохо. Надо было дома сидеть тогда. Дома хорошо, прохладненько. Да. Сидела бы, Это балдела. точно, дома у нас хорошо. Да. Так, хлеб у нас еще есть? Хлеб у нас есть, да? Господи. 2 батончика возьмем. 49 рублей.
Что, коровки твоей нет? Да. А дальше там посмотри. Коровка твоя. Закончилась твоя коровка. Она обычно здесь. Ну да. Значит, нет коровки. Я всегда говорю, надо больше брать. А я что ли ее покупаю, твою коровку? Вообще-то ты ее покупаешь. Странно как-то, да? Здесь всегда много было коровки. Может там, где дальше? Да нет, она здесь всегда лежала, Андрей. Вот где конфеты, она всегда здесь лежит, коровка твоя. Она же закончила. А вот смотри, Азовская молочная. Может, вот это? Может, она? Возьми. Ну, похоже, да, на коровку. Ну, цена другая. Всегда таскал. А, так же, по-моему, стоило. Ну, посмотрим. Бери, попробуешь. Попробуем. Ну, да. Да, хватит. Белый, блин, какой-нибудь. Сколько они? Ну, это ж кожзам. Ну, они воняют, наверное, 700 или 1199 какие-то. Кеды мужские, кеды 799 тысяч. А, оливки мне надо взять. Маслины. Да, я вечно забываю. Эти вот возьмем. Это, сейчас я в кошельке достану. Кого? Ну, это, листочек. Мне кое-что записано. Масло на ночь, послушай. Яйца у нас еще есть. Есть, по-моему, яйца, да? Или- Яйца есть не надо. Да. М-м. Яйца есть. Так, листы, вот эти вот. Так, знаешь, что нам надо? Макароны мы не будем, вот эти, да? Сколько? Ну, швармак. Штуки 4 бери. Что ты еще хотел, ты говоришь? Рис. Рис? Да. Ну, хороший рис надо посмотреть. Хороший рис, да. Ага. Не, гречка у нас тоже вроде есть это все даже. Хороший рис. Хороший рис, да. Ну, только, знаешь, такой нашлифованный. Ну, понятно. Есть? М-м. Вот рис. Вот рис. Есть, да? 99 рублей. Круглый, Андрей. А мы брали. Вот покажи какой. А мы брали. Ну, главное, не шлифованный. Вот длинный. На, вот этот, на этот длиннозерный. Может, два таких, два таких? Сейчас, подожди. На, вот еще такой возьми. Ну, вот хватит нам 3 таких. Ну, ладно, Попробуем. попробуем. Да, молоко бери. Упаковку? Нет, А упаковки что много. там? Много упаковки, много. Сейчас я не пью же. Сколько? Ну, штуки 3 бери. Тебе хватит на неделю. 3. Ну, 4 возьми, 4. Ну, просто лучше свеженького потом возьмем. Я знаю, но потом, когда нам заезжать? Ну, что, у нас времени не будет заехать. Так, Заодно что еще? Да ну нет. Так, что еще? Сметаны 2 хватит, творог еще есть. Андрей, лук. Сметану? Ну, Да. хватит. Лука наложи. Лука. Картошка. Картошка 49 рублей. Ну, это, дети брали в Магните, очень хорошая. Машинку. Мне в это Это на стулья. были в это. Куда на тебе? стуле. На это. На складушку привязать. Господи, давай Чтобы не устало. ручку. Так, какого? Ну, выбери какой-нибудь. Какой-то лук голый. Такой? Нет, плохой. Давай. Такой. Ну да, вот, бросай. Ну, нам прям чуть-чуть. У нас там есть еще лук. Это просто это. Все, хватит, одну еще положи какую-нибудь.
Даже голую можешь, ничего страшного. Мы сейчас ее почистим на пешформат. У нас дома еще есть. Да. Ну, а магнит 35 есть даже. Андрей, не хочешь такого печенья? Что-то я хочу такое. Кого? Мюсли вот такие. Вот. Видишь, с этим Ну, бери с семечкой. себе. Что-то нет. С подсолнухом. Это не это? Шиповник. Подожди, это, я правильно понимаю, это сироп? Сироп шиповника, наверное. Блин, Гранат и шиповник. лучше гранат. А он натуральный? А где Ну, гранат? откуда он гранат будет? Шиповник только, граната уже нет, наверное. А, это производитель, может? А, шиповник гранат. Шиповник гранат. Ну, возьми попробуй. Я бы... А я печенье возьму. Вот и всё, без муки. Смотри, давай гулять потом. Так, пушку надо взять еще. А, есть. На, положи, пожалуйста. Не, молоко пойду возьму. Меня Марина угощала чем-то. Вот, в тот раз. Чем он краковскую хотел? Ну, сейчас я краковскую-то возьму. 189. Краковская. На. Не, меня Марина угощала какой-то вот, по-моему, вот эту я ела. Вкусная. Балык, что ли. Вот это, по-моему. Ты ж нарезной, я не знаю. Ну, возьми. Я хочу. Ну, возьми. Я хочу. Раз я хочу, да. Корейка, наверное, папа. А, папа может, я не знаю. Папа может где? Нет, это прессовано. Это вообще не грязь. Это на это, скорее всего, клей, мясной клей, склеивают. Мгм. А это может тоже? Или карбонат она мне давала. Ну, это... Эти тоже... И эту возьми. Ну, это вот, Ну все, мы больше тоже. не будем брать. Иногда, только иногда. Сегодня хочу. Я сегодня хочу. Хорошо. Так, Андрей, мы все взяли. Не знаю. Так, мороженое еще надо положить Василисе. Лаваш взяли, колбасу, лук, листья, оливки. Мы уже дома. Фу. Купила еще в овощном лаваш и вот такую вот лепешку хлебную. Сейчас будем чай пить. Так, арбуз хочу. Боюсь даже покупать, арбузов нет хороших. Мне как бы хотелось арбуза, говорю, ну ладно, что теперь без арбуза. Мороженое взяла, 2 Орео, что-то 50 с чем-то, по-моему, и 34 вот это мороженое обычное, пломбир. Надо сразу в холодильник убраться. Жара. Ужас, ужас. Че? Тебя не видно, Гера. Деловой такой в душ уже поскакал. А я распаковку. Так, ну что, батоны. 2 штуки взяли. Хватит 2, говорю. Ну, там мы вам показывали, да, молока взяли. Обычное, потом не молоко. Пушку корма взяла, несколько штук, 4 сколько. Зашла в фикс прайс, забегала. И там это 30 рублей вот такой корм. Перфект. Вот такой. Пушку нравится, смотрю, ест нормально. 2, 3, 4, 5 штук. Что-то я зацепила рукой. Чего ты моя колбаска валёшься? Колбаска. Так, молоко. Так. Оливки. Ой, мне нравятся оливки. Что, прям жарко, оливку хочу съесть. Потом балык такой. Балык, сыр копченый. Вот не знаю, что мне Марина давала. Ну, я как раз вот на днях были там. Андрея не было, я одна была у них. Потом... мы же Василису покрестили. Я, наверное, забыла вам сказать. Василису на днях крестили мы. Все.
Теперь оно скрещенное. И это... Ну, может быть, ставлю видео. Или там кадры с фотографиями. Посмотрю, может, фотографию ставлю. Ну, в общем, взяла вот такие вот без муки, девочки. Зерновые печеные мюсли. Не знаю, с семечками. Вот такие вот. Попробуем, да, вкусные или нет, не знаю. Да, пожалуйста, попробуем. Так. На бешбармак 4 штуки взяла. У меня здесь тазик с мясом, я не знаю, показывала вам, нет. Я хочу эту прям. Сейчас сварю, у меня там хребты куриные. Вот. Сварим, посмотрим. Это, ну, в общем, это. А это карбонат. Тоже копчено-вареный. Вот краковская колбаска. Сыр голландский. Рис. Яйца здесь я вот десяток яиц уже вернулась, взяла. Вот. И вот шиповник, гранат. Не знаю. Андрей взял. И рис. Ну, в последнее время что-то вот я уже раз 3 рис готовила с молочной подливой. Прям вкусную, с грудкой тушеной. Ой, пропаренный. Ой, я что-то не посмотрела. Я пропаренный не люблю вообще рис. Растительным маслом. Рис для плова с растительным маслом. Вот такой. А это круглый. Ну, вот я вот такой люблю в основном. Вот такой рис. Ну, вот. И вот такой вот мне рис нравится. Вот. А я длинненький хотела. Ну, попробуем, да. Ну и все. Такая покупка у нас была. Пойду я тоже в душ сполоснусь. Сейчас, наверное, это... Андрей хочет молочка попить, а я поставлю это... Чай, кофе или чай попьем сейчас. Вот. И вот хочу эти попробовать. Молочка с булочкой хочу. Да? Да. На спичку с дурочкой. Да. Сейчас так что будем готовить. Это уже на ужин у нас бешбармак. Вот, надо детям позвонить. Что они там, как, пусть приезжают на ужин. Я занимаюсь готовкой. Здесь у меня уже варятся в бульоне листы для бешбармака. Вот. Склеились чуть-чуть. Вроде старалась, мешала, чтобы не склеивались они. Вот. Курицу отварила, вытащила, процедила бульон и посолила, и в нем уже варю. Здесь я сверху, когда варился бульон, снимала жирок. На нем делаю лук, порезала мелко лук и тушу сейчас. А здесь курицу разделала от костей. Ну и все. Сейчас у меня все сварится. Я все это процежу, все это соединю вместе, и будет бешбармак. Ну вот такой мы готовим. Я постоянно уже много раз вам показывала, девчонки, кто со мной. Я вот уже показывала вам. Ну простой делаем, я не знаю. Вот такой у нас бешбармак. Не как люди делают, конечно. Там я сегодня же говорила, такие... Бешбармак такой обалденный, как варят это. Ну, мы такой не делаем. Не знаю, говорила, нет, говорю. Я смотрела казахов, они там готовили. Там вообще обалденный такой бешбармак, конечно. И картошка там у них, и баранина. Ну, вот я понимаю. Но у нас с курицей. Просто такой обычный, я не знаю. По-простому. Все, приготовила бешбармак. Ну, вот такой получился. Получился сочный. Смотрите, сколько прям бульончика. Ну, много было жира. И лук получился такой сочный. Мне так нравится. Вот именно когда много жира, бульона. И он получается, ну, вкусный, сочный. Что говорить, тесто такое. Оно как бы пропитывается. Вот сейчас постоит прям чуть-чуть, и мы будем есть. Скоро дети подъедут. На следующий день, конечно, он уже не такой. Нет. Ну вот сделала, видите как. Ну сейчас дети подъедут, мы поедим, поужинаем. Ну и как раз, если на завтра и останется, ну ничего страшного. Вот, так что вот так вот. Все, на этом видео закончу, девочки. Я лохматая, мне жарко, я все приготовила, все. Иду в душ и отдыхать, и попозже дети подъедут. Все, всем пока, увидимся в следующем видео.